Комода C5, пробег почти 10 тысяч километров. Треснула сенсорная панель сама по себе, расстояние от ног, то есть никак долбануть ее не мог, и такого не припомнится. В интернете почитал, что это массовая проблема, в Казахстане даже сделали отзывную кампанию. Также у меня на этом пробеге на холостых оборотах троит мотор, именно как, то есть при включенном кондиционере обороты начинают плавать от 0,7 до 0,4, 0,5, двигатель как будто захлебывается, то есть прям останавливается, потом снова начинает дергаться, ну, машину, соответственно, дергает. Ограничители дверей скрипят просто ужасно, это что-то жуткое. Несколько раз была проблема, что кондиционер просто тупо переставал морозить. Писал в чаты, вот, мне подсказали, что надо скинуть клемму аккумулятора там на 5 минут. Действительно, скинуть клемму аккумулятора помогло, вот, но опять, то есть проблема никуда не ушла. Иногда бывает, что перестает морозить, приходится опять вот предпринимать такие действия. Сейчас вот приехал к дилеру, посмотрим, что дилер скажет на все эти проблемы.